Мы на пляже, который, я не помню, как называется, но я вставлю название. Он относится к Варке, я думаю, что он небольшой, но он между Варкой и Бенаулимом. Там такие сегодня волны. Я этого не видела никогда, мне кажется. Ну, до Индии. Они просто расшиваются еще там. Все не потерялось. Вот, посмотрите, вот эти языки, они прям в море. Страшновато. И одна за другой прям. Вон она. Первая, вторая. Оно все шипящее. Шипящая сковородка. Смотрите, сколько пены. На таких открытых пляжах опасненько. С детьми нужно их прям стеречь. Он как заворачивает. Это мечта серферов просто. Смотрите. О, боже. О, затягивает. Вот. Я уже готова к второй волне. Now you die. I make you die, okay? Yes, скажешь, поездки тебя не будет. Stay on the road, please. Прям сразу. Прыгивай. Старый. Good. Ромши С, yeah. Классный дом, мне нравится. Я по такому жила. Ты рифмами уже заговорила, правда? Ну, смотрите, сколько. Щеколд. Раз щеколда, два щеколда, три куколда, щеколда. Дочки придут, мы от них только вот так вот закроемся. Такие, ага, кто здесь, скажем? Они такие, это мы. И мы их тогда впустим. Очково. Прикольно. Сашка со мной ехал немножко. Ну нет, так оно. Просто так колымага. Потом слепнет глаза. Я вчера вечером думала слепнуть. Короче, не вместе с ним падай, Полина.
очень красивое место. Да? Посмотрим. Что-то жми в пол. Конечно, блядь, когда мы вылетим, байк в одну сторону, мы в другую. Тогда точно весь загар прочешем. Все анусы прочешем, Валерочка. Слава богу, на видео посмотрим. Блядь, подожди, что давай. Давай. О, блядь. Тань, блядь. Байк поднимай. Я, блядь, вместе с ним, блядь, сейчас лягу. За нее, оно. Как фильм, оно. Представьте потом, как подниматься по этому. Хотела худеть, Таня? Вот худеть. Ох, я тоже хотела, но я такого не заказывала. В смысле не заказывала? Не хочешь ходить, я к такому не готовила? Пока нет. Я не скалолаз. Типа, вы знаете, как хотите? О, какая же Две ты бутылки воды в рюкзаке. и ласковая. Альпинистка моя. Скалолазка моя. Твой артрит, наверное, возрадовался. Да. И мой варикоз тоже. Ай, блин. Моя веточка, моя спина. А ты любит такие места, я знаю. Третий год. Ксюшка деревенская у нас сделалась маленькая и юркая. Побуляе. Всем привет! Вы на моем канале Полина Кряхтелова. О. Полина, не сыпать тебя. Пожалуйста, не сыпь. Окей. It's normal. Таня! И мертвый дельфин. Полина, ёпс! Ловита, Полина, ёпс! Я просто присела посидеть. О, мы не подцепим случайно клеща. А где вы? Вы где? Ты где? Смотрите, течет, что-то течет. Ладно, идем. Вот, кажется, дорога более-менее нормальная. Beautiful. О. Люда, я не знаю, как слезть. Полина, old карга. Ловито, о. My hand. Бабула, е. Потому что я спускался, у меня еще синяк на ноге. У меня артрит, что? Да еще вторая пришла. Ой, господи. Вот здесь мы будем купаться? Да. Swimming? Yeah? It's good, nice cold water. We can go in the sea afterwards. To see? А это что? Это вот красота вот эта, да? Beautiful. Amazing. Amazing. Ловита. Ой, ловита. We'll go to the sea after. Красиво. Это водопад? Yes. А, есть? Водопад? Вот это? Ловита? Вот. Йо. Okay, we'll go on the plane. We'll go to the sea. But Okay. it's nice there, cool. It's organic, cool, natural. Так красиво было, что аж тапки слетели.
Да. Мне кажется, это кто-то просто с разбегу на ту сторону прыгал. Ой, у меня аж голова. А потом они играли в фрисби, вот в тарелке только обычные. Девочки, ладно, будем надеяться, что это того стоит. Стьюпид. Мне кажется, я сейчас сяду. Такие муравьи большие. Серьезно? Слышите, на листьях осторожно. Смотрите, какие корни. Группа. Ох, where are you, Flavito? Not laughing. Нет, я, конечно, всегда об этом мечтала, да. Прощупывайте листья. Обязательно. Потому что... Ловица! Папито! Он специально молчит, да? Тань. Держите. И очень рыжие муравьишки. Муравьи. Не хочу их увидеть. Опилки какие-то. Опилки. Я еще, видишь, с дамской сумочкой. Полин, ты снимаешь нашу дорогу? Да. Идем! Вообще. Туда. Ловита! I love you, my friend. Thank you so much, Ловита! Бабуля. Прогулка что надо, Тань? Вместо того, чтобы бежать греться на пляже и купаться. Раскинемся здесь. Да вы, гоу, заткнитесь, shut up. Shut up! Куда пошли? Fucking Stop! shit. Тропинку не там. Слушайте, а если обратно мы пойдем этой же дорогой? Скончаемся, что ж. Тут Red Bull кто-то пил. Пикник. Ой, Полина будет нас умирать, падать, все что угодно, но камеру она нет. да, потому что все должны видеть мою смерть. Только смонтируйте красиво. Полина, брось нас, спасайся. Давай, карга. Полина, и, пожалуйста, отомсти им за нас. Нам, за нас им. Да. Блядь, короче, я запуталась. Кто кому должен мстить? Какой-то замок. Вы где? По камням, по камням. Мнямка. Ой, блин, бутылки тут какие-то. Я надеюсь, шприцов здесь нет. О, Ривер. Во, вот это я понимаю красиво. Ну, блин, ну чё? Блин, засрали. Нет! Все, мы пропали. Я вся потух просто. Пальмовый лист такой лежит. Отвалился. Блин, конечно, мусор здесь. Это меня бесит.
Это, походу, какой-то дикий пляж. А? Да, точно. Но они не такие наклоненные, как мне нужно. Ага. Ага. Да, можно на ней попробовать. Пойдем. Private? Дикий? Класс. Какой-то дикий пляж. Здесь течет речка. А здесь море. Ксюшка ходит. О боже! Lavito, it's Cabo de Rama? No? No. Это не Cabo de Rama. Но очень похоже. Вот эти пальмы. Хотя, в принципе, тут везде пальмы. А море. А море. О-о-о. Просто просите у своего мира все, что вы захотите. Он вам все это даст. Камушки разные всякие. Красивые. Восьмерочка. Вот камушек. Вот они все такие причудливые. Смотрите, какая пенка сейчас будет. Это же обалденно. Lavito, you like it? Lavito, you sleeping? You like it? Yeah? Lavito. Oh. Камушки. Вон бабушки. Смотрите, как заворачиваются языки один за одним. Вон Танюха уже, ее там не видно. А я не теряю. Дикий пляж, это просто волшебно. Кто бы знал вообще, что я на такое попаду. Сегодня прямо, вот сейчас оно прям такое ласковое, да? I never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Давайте не будем выключать. Пусть они думают, что мы умерли здесь. Ого! Опарыши. Давай. Папая? Главное не запнуться. Скучала я по тренировочкам. Это хлеще, чем кроссфит. Это хлеще, чем все. Надо еще собираться. На жопу и ляжки сегодня тренировка, девочки. Фух. Фух. Представляешь, как наши анусы сейчас воспламенятся?
Это как остров. Блин. Офигенно. Это очень красиво. Набор-бич. Какой-то замочек, видите? Боже, как красиво. Там кто-то плещется. Смотрите. Сейчас попробую вылечить. Вон там на бережку птички плещутся. Вон статуя. Ничего себе. Здесь палочки-выручки. Угу. Credo Paulina. No. Нет, я не буду прыгать. Я боюсь. Хотели поснимать крабиков. Девочка увидели крабиков, а я не увидела. Как большая пемза. Я сегодня разлетелись мои тапки. I can tell by your eyes that you've probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you. They're a mirror. Talk about it, how you broke my heart. But if I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. If I stand alone. Мы слазили с байка и упали. Я очень резко прыгаю с байка, а байк на горе. И, короче, мы упали. Will the shadow hide the colors of my heart? Blue for the tears, black for the night. Feels the stars in the sky don't mean nothing to you. They're a mirror. Ага. Кстати, сколько было написано. Так, Полина. Ой, Полин, ты плохо села, как мне кажется. How you broke
будь мотылем, не мотайся. Офигеть, так сложно. Не старайся, Полинчик. Не старайся. Видишь, какой поворот нас ждет другой? Полина, ты видишь? Снимаешь? Снимаешь? Бля, ты мне хвостом не дала по морде. Видел я. Котика. По полям, и трактор едет нам. И он в прицепе кто-то песенку поет. А ну, малыш, давай, попробуй откатывать. Тоуш, песенку поет. Эх, корова. И буйволи. А вот так и нет. Горбатые верблюды. Индийские верблюды. Телефон ловить, звонит. Да? Да. А он у нас, оказывается, был, да? Эй, забыл. А, нет, он у нас не был. Это Ксюша потом положил. Правильно сделал. Вон, видите? Местный колорит. Вот это вот вы обогнали. Вот это Need for Speed. Форсаж, Петя. Форсаж. В зеркало смотри. Форсаж, Петя. Форсаж. Форсаж. Вояж, форсаж. Вот как надо назвать. Мотор. Чиполлино мотор. Я хлебуш. Автовоз. Ты меня называла. Смотри, какой машинист. Еще и обгонять